Eriñ, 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 За баром для украинцев настанет выбор – выбор до Верховной Рады Украины. А что наши аккраманти ожидают от парламентских выборов? Ожидаю лучшей жизни, соответственно, побольше рабочих мест у нас на Украине, чтобы люди не были такого количества безработных, которые сейчас есть на данный момент. Поднятие существенной зарплаты хотя бы до уровня России. Ну и чтобы прежде всего наш Местный административный корпус обратил внимание на наш город, чтобы делали дороги, озеленяли, ну, чтобы те предприятия, которые сейчас законсервированы, чтобы нашлись люди с деньгами, которые бы их э, раскрутили, пустили в производство, нашли там сырьевую базу, я не знаю. Разные предприятия бывают. Чтобы их запустить производство, соответственно, чтобы в нашем городе люди тоже начали нормально работать и зарабатывать. Мы ожидаем улучшения нам, как пенсионерам, то есть хотя бы надбавка на прожиточный меню. Вот это мы ожидаем. И, и стараемся, что наши депутаты что-то будут лучшее делать для нас для, для устройства наших детей. Так что мы на это надеемся. Но все-таки, как вы думаете, улучшится ли наша жизнь? Мы надеемся на это. Лично я, ну, в данный момент я, конечно, никаких надежд не располагаю, в зависимости, кто победит у нас в нашей, как говорится, политической войне. Вот лично я слышал прогнозом, что выборы закончатся, цены повысятся, коммунальные, как говорится, по телевизору обещают не повышать, ну, а жизнь покажет все-таки. Э, вот в рекламе говорят, ну, допустим, вот удар, и что удар? А мы не знаем, что от них ожидать. Или Украина вперед? Что, что вперед? Одни лозунги. А конкретно не, программы мы не знаем. Мы всегда надеемся. Надежда должна быть всегда. Мы надеемся. Как только надежду не надо терять. А так будем жить и будем бачить, что дальше будет. даем хорошей жизни для Украины, для жителей Украины. Добрая, чистая, теплая страна. Поэтому хочется, чтобы парламентские выборы дали возможность людям жить лучше, богаче, быть щедрее друг другу. И главное, чтобы над нами была любовь.